Стук в дверь. Кто там? Дед Мороз. А не врешь? Век воли не видать. В тюремной камере. Ты из-за чего сюда попал? Из-за простуды. Как это? Очень просто. Я чихнул, а сторож проснулся. Вася понял, что папа не совсем космонавт, когда тот привез ему с Луны шахматы из хлебного мякиша. Один судья спрашивает другого: «Скажи, а ты можешь посадить совершенно невинного человека?» «Ну что ты, я дам ему условно». «К вам наши коллекторы приходили?» «Приходили. И где?» «Сейчас денег нету, будет отдам». «Да нам похрен на деньги, где коллекторы?» «Как у меня мужик переночевал, так все соседи в курсе. А как квартиру обворовали, так все крепко спали». Обращаюсь к человеку, обокравшему мою квартиру и вынесшему всю технику, драгоценности и деньги. Верни кошелечек с вкладышами жвачек Турбо и Ловис, сука ты бездушная. В оружейном магазине священник выбирает себе пистолет. Продавец: «Батюшка, зачем это вам?» «Сын мой, некоторые люди не верят в Бога, но очень торопятся его увидеть». «А это что у вас?» «Транспортная реформа. Как вы красиво назвали слово воровство». «Потерпевший, узнаете ли вы человека, который угнал у вас машину?» «Ваша честь, после речи его адвоката я вообще не уверен, была ли у меня машина». «А теперь расскажите, как вы открыли сейф». «Это невозможно, ваша честь, в зале полно конкурентов». «Повезло тем, кому сейчас за 40. Они наделали много глупостей в молодости, но тогда не было интернета и теперь нет доказательств». «Два олигарха. У тебя охрана сколько человек?» 11 человек. А у тебя? И у меня. Слушай, может, в футбол сыграем? Народная примета. Если во время деловых переговоров на вашем мобильнике внезапно зазвучит рингтон «Владимирский Централ», то партнеры гораздо быстрее примут вашу позицию. Два мужика вываливаются из ресторана. «Ну ты вообще, такие чаевые отвалил гардеробщику?» «Еще бы, ты глянь, какое он мне пальто подогнал». Встречаются два сибиряка, один другому: «Арсений, ты слыхал, что Гришку поймали за незаконную вырубку леса и приговорили к 3 годам законной вырубки леса?» Карманника-рецидивиста сбил на улице мотоцикл и умчался с места происшествия. Пострадавшему подъезжает полицейский. «Вы запомнили его номер?» «Нет», — хрипит пострадавший, — «но вот его бумажник». Беседуют два журналиста. «Скоро нас всех пересажают». «За что?» «Напишешь, как у нас все хорошо и бурно развивается, посадят за фейковые новости». «Так правду пиши». «Посадят за неуважение к власти». «Здравствуйте, я жена Мэрилина Мэнсона. Когда мой муж приходит с концертов, то пятна крови очень плохо отстирываются с его рубашки. Какие порошки я только не пробовал, ничего не помогает. Но недавно жена Оззи Осборна посоветовала мне другой порошок, и теперь мне вообще пофиг на все пятна». Только благодаря пиратам сумма состояния Билла Гейтса еще влезает в хоть какие-то благоразумные рамки.